Привет, друзья! Здорово! Здорово! Сегодня мы снова решили поехать на рыбалочку в Елатьму. Попробовать, так как говорится, осенний клев. Сними вид. Сними ты вид. Глядите, какая красота. Вот там паромная переправа через Аку на озеро Малый Ушмар. Небольшой. И Большой Ушмар. Находится это все в поселке Елатьма. Вон, смотрите, какие красавцы тут обитают. Вот. Нас там уже ожидают ребята. Первая группа отправилась вчера у нас туда. Они там разбили лагерь. А вот мы едем второй группой. И еще с нами едут ребята. У нас Евгений за рулем. Коля, как всегда, сторожит вещи. Когда мы идем в магазин, он лает на всех. Подписчики интересуются, почему Женя всегда за рулем. Александр, может быть, ты расскажешь свою чудесную историю? Потому что Евгений очень любит кататься. Да, очень любит. Ну вот, сейчас мы будем подъезжать к паромной переправе. Опа, такой. Сюда. Прозрачно. Вот туда нам надо будет вначале. Где штырь-то? Штырь, ты тут? Штырь тут. Так, стоять. Ден, стоять. Так, Ден. Короче, заебало. Почти приехали. У меня уже фобия развивается, потому что она меняется мега. Копы. Копы. Ты омываешься, Родина, красная смерть. Вот. Первый прошел. Вот здесь рыбу собираемся ловить. В этой луже. Да не в этой. В той. Вот, смотри, сколько воды сразу. Еще смоет. Я на пляжах, я в Мальдивах. Я на море, ребята, смотрите, какой песок. Море это классно, зайки. Ай! Амамен! Ай, кочки! А! К ним так приедем. Да. Вон уж почти добрались. Говорим мы 7-й раз. Ден! Да блять, опять он Извергается. своим Коля мысли свои извергает. Коли мысли такие Рыготиной. у тебя. Коли мысли тебя такие посещают, а иди на рыбалку. Now when I was a little boy, the
Ай! Call me crying. Здесь за... Не, давай что-нибудь нормально. Now when I was a little boy. Нормальный лагерек. Some Все. keeps a lot of folks alive. Немножко палатка у нас, совсем целый лагерь прекрасный. Ну что, ребят, первый день мы отснять не смогли, так как нас очень хорошо встретили. Первая группа. Вот щучка. В масле. От рогалик. Эх, люблю осеннюю пору. Идем. Красота. Вечером сидишь у костра. Не так, как летом. Чтобы, мол, просто чтобы он горел. А для того, чтобы согреться, тепло. Ну, не такие холодные ночи, не такие. Как генератор. Так остается провершить веток. Но ветричка, конечно, да. Очень сильный. Но вот так пройтись порой. Просто по лесу осеннему. Ох, как хорошо. Просто пройтись. Я ни на что не намекаю, конечно. Но надо прогуляться, пока хорошая погода. Класс. Че, куда? Я думаю, может здесь попробуем? Держись. Ты их снял? Да? Снимаю. Какие, бля? Нет, все, конечно, весело. Отрезаем. Ну чего, есть что? Большую? Не снимали, Сань? Она что взяла? А? Нет. Все допили. Что допили? Тарань. На абордаж. Покажи хоть. Санек, покажи хоть эту. Хоть что у вас взяло. Это, наверное, ты, Санек, да, опять взял? Ну-ка, ну-ка. Опа! О, какая, бля! Нормал. Пойдет. Пойдет. На это, на кислотный? Для студентов На пойдет. кислотный? Ну вот такую же мы и видели, надо было брать, бля, один в один. В магазине там, когда на подъезде. Реально. И щучку такую, да. А кружки что? Одного не было. Так как стояли. Идем куда кидать. Ладно, все, появись, рыб нам все распугайте.
Направь на них нормально. А на тебя не направить нормально. Ладно, пошли туда. Вот из-за мотора у нас и нету рыбы. Только из-за мотора. И якорь сейчас покажем, какой у нас. Не, вот в прошлый раз были здесь, нормально отловились, а сейчас что-то вообще какие-то великие. Да, щука. Хороший. Вообще хорошо. Жак, аккуратно ее вот сюда подтягивай, я сейчас заберу. Смотрите, какая ребятушка. Хороша вообще. Пацаны, подкиньте до рыбалки. Да, валим. Взял на троллинг, смотри. Вот тут яма, надо тогда и брать. О, какая. Говорит, есть. Есть. Да. Зашла? Чего есть? Оставь его на хлеб. Во. Ну вот, поменьше видишь. Ага, красавица. Ну, как-то так. Давай. Просто 1000 камер. Вуаля. Oh God, it's so good. So good. Да. So good and tasty. Да, у тебя вот это. Вон, блядь. Ладно. Мы сейчас охуенно бетонируем ее, понял? Сейчас бетонным раствором еще намешаем. Потом Саша отмывать будет это все. Really, nigga? Надо выше. Блять, блин. О, нормально! Выше надо. Давай. Прыгай, какашка. Красавчик. Вот пошел лучше всего.
Вот он, красавчик. Слушай, вообще. Красава. Алло. О, слышно. В общем, ребята, охота подвести итоги, так сказать, этого видео. Прекрасно, да, пропарились, половили рыбу. Вот, клювало только у ребят. Ну вот, в этот раз у нас что-то вообще как-то по нулям. Зато прекрасно провели время, отдохнули с ребятами. Вон, ребят даже поныряли. Вот, догадываюсь, что тоже люди будут спрашивать: а ты-то чё, не нырял с Сашкой? Вот, скажу вам, что боялись и так мы оглушить последнюю оставшуюся рыбу, и поэтому в воду заходили понемножку, по чуть-чуть. Такие дела. Неделя пролетела вообще как один день. Вот попытался, да, скомпоновать для вас, передать, так сказать, видео, и в конце этой недели мы уже поедем за 2000 километров на такую локацию. Надеюсь, заснимем хороший материал. Вдвоем мы поедем с фотографом Кириллом Цимбалом, прекрасным. Да, и в общем, да, спасибо за просмотр. Надеюсь, вам все понравилось. Всех обнял, приподнял. И ладно, короче, ребят, счастливо, пока.